Декоративный поднос из того, что выбрасывают. Берем подходящую по форме посудину. Обводим контур. Увеличиваем на 1,5 сантиметра. Эту проблему решаю с помощью пластилина. Оборачиваю пищевой пленкой. Работать лучше на твердой подложке, застелив ее чем-то, к чему не приклеится заготовка. Вы сможете по окончанию работы снять заготовку со стола. Определяем рельефную сторону листа и смазываем ее жирным кремом. Укладываю рельефной стороной вверх. Сначала фиксируем массой папье-маше листья. Толщина слоя массы папье-маше примерно 1,5 сантиметра. Следим, чтобы тарелка оставалась на месте. Вытягиваем кромку до очерченной линии. Я делаю массу папье-маше из картона от яичных лотков, без капли клея ПВА. Эта масса очень пластичная, она хорошо выравнивается и не требует шлифовки после высыхания. Хорошо выравниваю и разглаживаю поверхность. По консистенции такой папье-маше напоминает бумажную глину. Покажу коротко рецепт. Лотки от яиц заливаем кипятком, измельчаем блендером, растворяем муку в холодной воде. Ставим на средний огонь, добавляем клейстер в кипящую массу. Непрерывно помешивая, варим 10 минут. Снимаем с огня и снова в блендер. Откидываем на дуршлаг. По мере надобности берем небольшое количество массы и добавляем пару ложек сухой финишной шпаклевки. Заготовка полностью просохла, она легко снялась с формы. Если дно еще влажное, просушите еще немного. Грубой наждачкой немного сглаживаю внутренний край и наружный тоже. Делаю по 2 отверстия с 2 сторон. Грунтую белой акриловой краской. Когда высохнет, окрашиваю темно-коричневым акрилом. Не дожидаясь высыхания, стираю влажной тканью. Покрываю акриловым лаком.
Тонировать буду металлизированным воском. Увлажненной салфеткой легко убираем лишнее. Я использую 3 оттенка: темное золото, медь и бронза. Чтобы оттенки смешались и получился тонкий прозрачный слой, слегка растираю влажной салфеткой. Палочки затонировала темным лаком для дерева. Кожаный шнур можно заменить любой веревкой. Делаю 3 петли. Затем наружный конец оборачиваю вокруг шнура в верхней его части вплотную к палочке. Внутренний конец оборачиваю в нижней части вплотную к заготовке. Закрепляю универсальным клеем. Теперь, когда ручка частично зафиксирована, сделать это гораздо проще. Часто спрашивают, можно ли мыть изделия из папье-маше. Их можно протирать влажной салфеткой. Также часто спрашивают, не заведутся ли насекомые из-за содержания муки в массе. Для избежания этого я как следует провариваю массу и покрываю изделие акриловой краской и несколькими слоями лака. Кроме того, на канале есть и другие рецепты массы папье-маше с клеем ПВА, которыми можно воспользоваться. Ссылка в описании под видео. Эту вещицу я сделала для подарка, но расстаться с ней не смогла. Поставила ее на консоль рядом с входной дверью для разных мелочей, ключи, очки и прочее. Если вам понравилось это видео, пожалуйста, не забудьте поставить лайк и написать несколько слов. Это нужно для продвижения канала. Спасибо. Увидимся.